всем привет ребята как я вам сказала будет видео про мурзика второе имя его муся как бы можно сказать ну вот он у меня самый милый котик кому нравятся котенки и кто э, любит котенков? и кому нравится мой котенок тот подписывайтесь на мой канал ставьте лайки ну вот приступим он все время убегает вот такой. Он. он ему всего лишь 4 месяца. А по кошачьему ему один годик и один месяц. Он меня кусает, он кушает все время вискос. Он залазит на батарею, чтобы смотреть птичек. залазит на батарею, которая теплая. теплая и там спит. Вот так вот он. Вот, у него есть лоток с брилем, Он. У него есть костюмчик свой маленький. Я вам его, наверное, в следующем видео э, видосе про Мурзика, э, Вот так вот. Если вы знаете какие-нибудь программы, э, видео, чтобы я могла мастерить, пишите мне в комментариях, как в прошлом видео. Вот он. Это только часть первая. Часть вторая будет, э, когда я его одену уже. Потому что часть э, первая, это я просто про него рассказываю, что он делает, когда он... Э, вот, это первая часть. А вторая часть про его жизнь уже, настоящую жизнь. Вот он, э, он любит. Когда я в школу иду, он любит всегда ложиться и спать на батарею и не ходит вообще, не, не в туалет ходит, не кушает, не пьет и там целый день лежит, а, пока, а когда я приду, он всегда о, за мной бежит, как бы сказать, вот он, нас маленький, он всегда возле меня спит, всегда возле моей сестры Ну ладно. Встретимся в второй части. Всем удачи и всем пока. Спортсмен наш. Спортсмен. Давайте пока. Встретимся в второй части. Да я его уже переодену. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Всем удачи и всем пока. Бай-бай. Встретимся во второй части.